А похоже, что мы пришли. Смотри, малыш, вот дом. Во дворе курочка с цыплятами и петушок. Здравствуйте! Папа, Петя, петушок, золотистый гребешок. Утром будет деток и курочку на сетку. С добрым утром, женушка, за окошком солнышко. На дворе есть зернышки, ягодки на грядках. Хватит спать, цыплятки. А это, смотри, смотри, смешной розовый поросенок. Как-то утром поросенок быстро к луже подбежал. И, наверное, нарочно поскользнулся и упал. Он лежал и визжал, только хвост его дрожал. Он лежал и визжал, только хвост его дрожал. Долго-долго поросенка мыли-мыли мы с тобой. Снова розовым и чистым он отправился домой. Он бежал и визжал, только хвост его дрожал. Он бежал и визжал, только хвост его дрожал. Но как только поросенок вновь до лужи добежал, он как будто бы нарочно поскользнулся и упал. Он лежал и визжал, только хвост его дрожал. Он лежал и визжал, только хвост его дрожал. Ой, только этого не хватало, малыш. Во дворе гуси? Они такие забияки. Не беги, малыш, иди спокойным, медленным шагом. Гуси-забияки во дворе ждут драки. Га-га-га, гуськом идут. И за пятку ущипнут всех, кто встанет на пути. Гуси, дайте нам пройти. Домашние животные – это те, которые живут рядом с людьми. Вот еще одно домашнее животное – козочка. Козочка, как и коровка, дает молочко. Ох, и вкусное у нее молочко! Полем козочка идет, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Деткам молочко несет, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ване Глебушке с белым хлебушком, Кате Анечке с вкусным пряничком. Вот упрямые рога, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот и белые бока, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кушай травушку пока, будет больше молока. Кушай травушку пока, больше будет молока. Мои дорогие, это вы! Как прекрасно, что вы пришли! Так вы и есть та рассеянная добрая фея, которая обронила свою волшебную палочку. Я та самая фея, которая должна провожать Золушку на бал. Бедная девочка уже перебрала всю крупу, помыла полы, почистила все кастрюли, а я все не иду и не иду ей помочь. Я должна появиться именно сейчас, когда бедная Золушка уже и не надеется поехать на бал, где ее так ждет принц. Вот ваша волшебная палочка. Поспешите! Из тыквы я сделаю ей карету, мышек превращу в красивых лошадок. А главное это платье. Ах, какое чудесное! Я придумала платье для Золушки и хрустальные туфельки. Я не могла сделать этого без своей волшебной палочки. Только мы волнуемся. Не испортилась ли твоя волшебная палочка? С помощью твоей волшебной палочки мы не совершили ни одного доброго дела. Ну что вы! Вы совершили столько добрых дел, что во всех сказках и во всех сказочных лесах только о вас и говорят. Вы спасли зайчика, вы порадовали волка, растопили добротой сердце самой снежной королевы. Вы спасли спящую красавицу. А грибы, сколько вкусных грибов вы собрали. Вот вы настоящие волшебники. А я творю волшебство только с помощью этой волшебной палочки. Ура, малыш! Как приятно делать хорошие дела и радовать всех вокруг. Мы с тобой волшебники! Так сказала настоящая фея.